Представь, что ты сидишь в шумном ресторане и с трудом слышишь друзей напротив. А можешь улучшить звуки, которые находятся передо мной? Con Camilo y Eli. И можешь ли ты заглушить этого кричащего ребенка? Nos metimos al río que estaba a aquel lado y de ahí también fuimos a caminar en... Так-то лучше. Знаешь, мне все еще трудно слышать Педро. Можешь ли ты изолировать Педро для меня? Y después manejamos al... Отлично. А теперь мой испанский немного заржавел. Могу ли я услышать Педро, но по-английски? And at the end of the trip, we came back to the city to visit the historic center. Мишель, закрой все программы. Это стало то, что я только что слышал, это не просто наушники. Они могут усиливать нужные звуки, глушить ненужные, переводить разговоры и даже